з 1 липня набудуть чинності нові комунальні тарифи на теплопостачання, нацкомісія держрегулювання у сфері комунальних послуг підвищує ціну у середньому на 40%. Тарифи на опалення по Україні відрізняються залежно від умов регіону. Чому пішов вопрос по повошенню тарифу раніше. Всі ви знаєте, що тарифи для теплових для предприятий тепла для теплових предприятів були убиточними тому що стоїмость газа, которая. продавалось предприятием теплокоммунэнерго, и стоимость тепла, которая отпускалась населению, они были не соответствовали. Поэтому было предусмотрено в государственном бюджете компенсация, определенные суммы компенсации предприятию для того, чтобы предприятие могло рассчитаться за газ, тот, который не покрывался стоимостью тарифа. С 1 июля всем предприятиям теплокоммунэнерго отменяется и уже не будет устанавливаться разница в тарифах. То есть такое понятие, как государственная дотация предприятий. То есть считается, что уже все тарифы должны 100% покрывать затраты предприятия на производство тепловой энергии, в том числе и расчеты за газ. Мы начали сотрудничать с Международным валютным фондом. Это международная финансовая организация, которая ну, в помогала и помогает всем странам, которые попадают там, в тяжелые финансовые ситуации, для того, чтобы выйти из этих финансовых кризисов. Но для того, чтобы они дали деньги, они ставят определенные условия. Так вот, одним из условий этого международного валютного фонда было приведение тарифов на в частности на и на газ, и на тепловую энергию, э, ну, коммунальных тарифов к экономически обоснованным нормам. То есть люди должны платить ровно столько, сколько оно стоит. Изменилась э, стоимость материалов, изменилась стоимость воды. То есть условно постоянные затраты тоже э, претерпели изменения и как не из... увеличение. Да, увеличение, увеличение. Раз эти увеличения и сказали, что тариф должен быть экономически обоснован, тоже их упорядочили и обонплата соответственно. Увеличилась в данный момент у нас на 30%. Если была обплата до 1 июля 2 гривны 17 копеек за квадратный метр, сейчас 2 гривны 82 копейки за квадратный метр. То есть увеличение произошло на 31%. И в, в качестве оплаты, которая идет в отопительный сезон, то есть переменная составляющая, которая зависит от температуры наружного воздуха, от количества тепла, от количества сожженного газа, он будет составлять 7,97 за квадратный метр по отношению к 4,52, который был. То есть это 76,3% идет увеличение именно переменной составляющей. Если брать дома, которые, в которых установлены теплосчетчики, то там, кроме абонентной платы за одну геокалорию, ну, которая тоже распределялась по квадратным метрам, люди оплачивали 159,67 гривен за одну геокалорию по счетчику, то теперь это будет 281,42 гривна за одну геокалорию по счетчику. Вот такие вот тарифы нас ожидают с 1 июля. Если говорить, допустим, о населении, то газ, который мы покупаем для услуг населения, он пока что, стоимость его остается та, которая и была уже несколько лет, вот я даже не помню, года 3, 1309, -20. да, 1309, но года 3 точно она не меняется стоимость газа. Вот. А вот стоимость газа для інших потребителей, в частности для бюджетных и для інших, она меняется. Вот. Перед этим нам устанавливали тариф последний с 1 июня. Вернее, не устанавливали, корректировали тот, который был в связи с тем, что стоимость газа менялась. И он у нас с 1 июня был 1135 гривен с МДС за одну геокалорию. 13 июня пришла новая постанова. Вот она у меня. Распечатана номер 688, в опять же, вот написано: Установить коммунальное підприємству теплоенергія, в Львові міської ради тарифы на теплову енергію для потреб бюджетных установ 1052 гривні за одну геакалорію, для інших споживачів крім населення 1052 гривні за 1 Геакалорію без НДС. -а. То есть 1 июля он опять меняется. И поскольку уже у наших местных властей тоже нет такого права, а только у нас в комиссии, значит здесь уже тариф идет одноставочный. От, от Для бюджетных и других потребителей с 1 июля идет тариф одноставочный. Он увеличился по отношению к июню месяцу на 11%. Ну, нам, в принципе, объясняли, почему это произошло, потому что, когда делали тариф с 1 июня, не, не учли все составляющие, которые входят в состав тарифа. Зараз у нашому місті розроблена схема модернізації теплозабезпечення, але її розвиток вимагає значних матеріальних витрат і часу. В проєкт входить ліквідація котельні Лозівського ковальського механічного заводу, яка слугувала вторинним постачальником тепла в місто. І зараз котельня є нерентабельною. Потері, які яка при транспортуванні транспортування теплової енергії від котельни до міста, це більше 3,5 кілометрів дві труби. плюс расход электроэнергии на перекачку этого, этой энергии, этого количества горячей воды. Конечно же, вот это вот наш резерв, тот, за счет которого мы сможем сделать модернизацию системы отопления. Взамен значит, у нас вместо вот этой вот одной большой котельной будут, планируется установить шесть маленьких котельных, то есть квартальных, которые, ну, грубо говоря, котельная на микрорайон значит и три топочные, которые будут отапливать те вот объекты, которые ну, не находятся компактно в микрорайоне, то есть где-то далеко, там допустим улица Южная, там по Свободе, то есть источник переносится вплотную к своим потребителям. И за счет этого уменьшаются потери на транспортировку тепловой энергии. При этом, да, значит, мощность, та, которая отпускается сегодня, она останется. Но мы сэкономим на вот этих вот потерях, которые мы сегодня несем, вынуждены нести за вот такого вот расположения источника. Получается экономия почти 40% газа, на 37% газового топлива за счет уменьшения потерь в трубопроводах и на самом источнике, и 60% электроэнергии за счет перекачки, вот уменьшения перекачиваемых объемов воды. Вот это существенный очень резерв, и расчеты вот наши, которые мы проводили вместе там с сертифицированными организациями, вот, дает основание то, что в течение 11 лет мы сможем вот за счет только экономии вот этих ресурсов мы сможем компенсировать стоимость наших затрат, которые пойдут на реконструкцию вот этой вот системы, то есть на строительство новых котельных и топочных. Ну, там еще предусмотрена модернизация тепловых сетей, тоже утепление их, там более, прокладка более современных труб с меньшими потерями, это предусмотрена там замена некоторых котлов на тех котельных, которые у нас есть в центре города. Сейчас у нас по Украине уже мы российский газ как бы не берем, учитывая его высокую стоимость. И сейчас вот наше правительство, наше министерство очень интенсивно работает в плане того, чтобы до минимума свести все потери. Наше государство уже давно занимается программами по энергосбережению. и в частности такими программами, как замещением вида топлива газового вида топлива другими альтернативными видами топлива возобновляемыми источниками. То есть это те же там вот, билеты, там биогаз, который можно собирать. С... Отходов. отходов, да, значит, это солнечная энергия, это ветровая энергия, эти все программы у нас есть. Вот, но, ну, конечно же, как бы развитие этого всего требует и времени, и соответствующих вложений денег. Ну а вот эти вот источники такие, как солнечная энергия и тепловые насосы, у нас присутствуют и сегодня оцениваются. Проекти, то тобто есть ті пропозиції, які подаються, оцінюються проекти, которые возможны для хіст для їх реалізації з тим, щоб отримати економічний ефект, далі зменшити потреблення газу. До квітня цього року тарифи встановлювалися органами місцевого самоврядування, а контролюючим органом була інспекція по цінам. Відтепер встановленням тарифів займається виключно національна комісія. до создания э, у нас в государстве Национальной комиссии, которая регулирует э, рынок коммунальных услуг, у нас тарифы рассчитывались э, вернее, устанавливались только органами местного самоуправления на уровне наших э, нашего города. Вот единственное, что э, как бы ну, контролирующим органом при этом была э, у нас инспекция по ценам, то есть они проверяли расчеты и, соответственно, делали выводы о э, правильность этих расчетов. То есть после согласования с инспектором по ценам наши органы местного управления устанавливают тарифы. Таким образом был установлен последний тариф, это в 2008 году. В году, в декабре, ноябре месяце. ноябре месяце 2008 года. После этого уже вот в 2009 году образовалась комиссия, которая регулирует коммунальные услуги. И они взяли на себя функцию устанавливать тарифы на товар. То есть, опять же, к чему я раньше говорил, тарифы на э, тепловую энергию, но не на услугу. Ну, Будем говорить с мая месяца текущего года она уже будет устанавливать и тарифы на э, услугу. Разница, вот может быть, чтобы было понятно, в чем состоит разница между тарифом на тепловую энергию и тарифом на услугу. Тариф на тепловую энергию включает только себестоимость его вот, выработки. и транспортировки до ввода в здание, то есть то учета, до прибора учета, до границы раздела наших, наших этих функций. В дальнейшем еще идет распределение тепла вот, внутри дома, уже по квартирам, по стойкам и так далее. Вот в этом вот состоит разница. Поэтому, вот как я уже сказал, начиная с 2009 года, стоимость тепловой энергии у нас устанавливала, или вернее она несколько устанавливала, сколько откорректировала в зависимости от составляющих Национальной комиссии по регулированию рынка коммунальных услуг, А от вже з, ну, з текущего года вона уже буде встановлювати и тарифи на е, услугу. Що стосується плану встановлення лічильників, то до початку опалювального сезону їх має бути встановлено близько 45%. Проводилося електронне совещання. Е, Наш вице-премьер Гройсман, которым было установлено задание по всем городам Украины, вот на этой планерке Владимир Николаевич рассказывал о том, что у нас к началу топительного сезона, ну, я так понимаю, в среднем должно стоять не менее 45%, то есть не менее 45% жилых домов должны оборудованы быть приборами тепла. На сегодняшний день у нас это 15%. Мы ожидали так, что какой-то источник, то ли на уровне государства, то ли на уровне области, то ли на уровне местных советов, появится тем, чтобы устанавливать эти счетчики для реализации государственной программы. Я не знаю, я думаю, что может быть какие-то другие прозвучат предложения. В частности, это могут быть предложения и и, наверное, скорее всего, так оно и будет, о том, что вот в этом вот тарифе, который я сегодня озвучил, да, национальная комиссия заложила сколько процентов рентабельности? Сейчас 2,5%. 2,5% рентабельности. То есть мы, кроме того, что окупаем свою себестоимость, еще 2,5% у нас есть денег на развитие. Но ну, обычно это... Эти деньги используют на обновление основных фондов предприятия. Вот я не исключаю, что вот эти вот деньги пойдут на установку счетчиков тепла.